Это 150 километров от города Рудного. Ой-ой-ой. Зря я сюда заехал. Зря я сюда заехал. Ага, выехал. Так получилось. Смотрите. Красотища ведь. О, ой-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 ой. Я тоже заехал в колею, блин. Тоже. Сейчас. Тоже заехал, блин, вам выехал. Блин, зря это сделал. Так. Это что, берем? Ой, чуть-чуть. Так, куда ее? Блять. Так. Ничего не это самое. Йоу, нога у тебя. Вот. Я в такую же колею заехал. Опасно. Тем более у него никак не приспособлен этот мод для таких дорог. Вот парни забрались, а? Фига себе.
О. Пионерский лагерь Солнечный. Ну, попробуем зайти и поснимать. Анвар, как нога? Ну, вон домики пустые, заходи. Вон их стреляют. Это пионерский лагерь Солнечный, да? Да, да. Да ладно, нет, ничего, нога как не ушиб. А этот придавил, что, нормально все? Нет, вообще не грязно. Нет, маленько, давай стряхну. Ну. Так, ничего, крябу? Или нет, наверное, этот? Ну. Не, песок как бы, ничего такого не должно быть. А, а я там, когда спускались, тоже раз я в колею. То ну нафиг, я ну, все вы, потому что этот опасно тоже. Любому мотоциклу опасно. Ну все равно, да, конечно. Нет, я ничего не говорю. Ну вон кто там гудит.
И что дальше? Да. Алло. Привет, привет. Какой день рождения? Ты что? Ха-ха. Да, это же специально, чтобы подарки получать халявные. Ага. Ага, спасибо, спасибо. Да. А я сейчас еду мы в этот пионерский лагерь Солнечный, вот сейчас я по дороге. Есть такие, блин, вообще эти спуски. А у нас этот Анвар Амандосов, он на своем Харлее, бля, ему так тяжело, блядь, вообще. Нам-то еще так более-менее все будет. А не знаю, я здесь первый раз. Пионерский лагерь, Солнечный, да, всякие. Ай, этот. Сейчас. Ага. Давай. Ага. Давай, удачи, пока, давай. Спасибо за поздравления. А я уже забыл. Я же двоечник. Ху-ху-ху. Ура, приехал. О,
теперь бы не укатился. Но. Александр, я рад тебя видеть. Привет. Так, что, парни? Фу, я сказал, что я приеду. Все, молодец. А мы-то думаем, как цивильные люди, там домики туда-сюда, все. Вон там за забором. Так. Ну, вот такой вот у нас есть кордон, палаточки. Фу.